А ми з радістю представляємо нашого гостя. Це Герман Сафонов, соліст національної філармонії, заслужений і... артист України і насправді доброго ранку. Доброго людина, яка грає доброго. на унікальних доброго. скрипках. Я навіть боюся брати цю скрипку е, до рук, тому що це скрипка 1778 року. сімдесят Да, року. Да. І ну якось так з обережністю напевно до неї треба ставитись. У вас теж унікальна скрипка скрипка українського майстра, е, яка трошечки змінена, вона не зовсім така, як, як усі. Так, Да, це проект, який почався дуже давно. Я имею в виду скрипку українського украинского мастера. Я хочу сказати, що мастера зовут Флоріан Юрєв. Он начал делать скрипки новых конструкций еще в 1947 году. И давно уже работал над созданием новой модели скрипки. И собственно, саму модель он создал ещё уже к 70-м годам уже она была сделана. Э, uh -huh. я просто знала об этих типках давно и как-то вот решил всё-таки взять поиграть. Про основну різницю ми можемо, давайте я так уже правильно беру, страшно, але, ну, yeah. так щоб глядачі побачили, насправді, чим вона відрізняється, ви розкажете? Так, да. раз так Вы посмотрите, видите, здесь есть такие уголочки. Это скрипка старая, это барочная скрипка, это настоящая скрипка вот. Как ее делали итальянские мастера, собственно, итальянского мастера Жанна Баптиста де Кане. Настоящая. Она 18-го да, тысяч Больше. Тут есть эти там точно на 1778 -го года. Вот видите, здесь есть такие уголочки. Если ее повернуть, вот так вот. Здесь у нее дека выгнутая в эту сторону, а на этой скрипке она выгнутая внутрь. А материал той самой? Да, да. материал тот же самый. Здесь клен, здесь клен, здесь ель наверх. Не mm -hmm. деки, но здесь нету уголочков. Там внутри очень сильно изменена конструкция. Собственно, это сделано для того, чтобы скрипку сделать более сильной, поменять ей тембр. Она Ну, более сучасний, более драматичний звук. І це інтересно, звісно, то процес розвивається. Окрім того, що ця скрипка, вона по своїй формі і по звучанню якось відрізняється. Є ще така таку деталь, додає Юрія він портрети, такі невеличкі видатних людей, музикантів. Оця скрипка на цій скрипці виріс неї, власне. Вы? Да, это было дело. Просто когда я взял впервые играть эти скрипки в больших залах и на широкой публике, ну мастер был благодарен и сделал скрипку с моим портретом. Кстати, вот на, на фоне есть портреты. Вот это вот, по-моему, Соломе Крушельницкая, вот uh -huh. прямо за вами. Uh -huh. а это Альт Бетховен, насколько я помню. Uh -huh. Вот, ну и вот он сделал в благодарность скрипку с моим портретом. И вообще он делает скрипки по характеру тех образов и музыка которые вот он знает каждая его скрипка вот такой конструкции потому что он делает скрипки также и обычные традиционные так как это но скрипки таких конструкций он делает всегда с каким-то портретом угу. это, у него есть э, мы можем даже показать сейчас, зараз как, как выглядят классно эти скрипки э, да. Юрьева. вот эта скрипка сейчас на экране я уже забыл это. А вот она еще здесь. А, а. Это, кстати, новая скрипка. Он еще какой-то материал новый предложил вместо дерева. Вот это экспериментальная, совсем экспериментальная скрипка из нового материала. Угу. Это даже не дерево. Вот. Но ну, ну, такая она тоже, тоже очень необычная. Такой эксперимент есть. Угу. А, на самом деле, с этими скрипками, почему, ну, почему сама скрипка имеет такий. Я би це сказати, таку цінність. Ну тому, що ну десь що для кожного музиканта дуже важливий його інструмент, да. наскільки він якісний і так далі. Але саме скрипка, от вартість їх може сягати там, не знаю, мільйони. Да. Там варнері, страдіварі, тобто це якісь артефакти, мистецькі артефакти. От вони мають якусь цінність, навіть попри те, що це я, просто музичний інструмент. Я зараз хочу сказати, і це дійсно існує, це цінність об'єктивна. Дело в том, что скрипка э, это ну, можно назвать современным языком, это генератор частот. Угу. И вот те частоты, которые генерирует скрипка, они очень сложные по своей структуре. Они очень соответствуют э, колебаниям клеток человеческого тела. Угу. Э, это удивительно, люди об этом не знают, не задумываются, но почему это... сама скрипка так залворожена? Да, потому что да. скрипка э, звук вообще э, проходит тело насквозь. То есть каждая клетка нашего тела внутри она слышит что играется, что играется снаружи. И эти колебания, они настолько соответствуют биологическим колебаниям наших клеток, что они их стимулируют, причем стимулируют очень гармонично. И чем этот процесс интереснее получается, тем ценнее скрипка. А это получается за счет множественности, ну, Богатство тембра. Что такое богатство тембра? Это когда внутри одного звука есть еще много других звуков. Это эти угу. звуки называются обертонами. Угу. И чем ярче, чем богаче, тем больше этих обертонов, тем скрипка лучше. Вот этот э, звук скрипки еще называют этот тембр, называют цветной тембр. И вот итальянские мастера 18 века достигли такого совершенства в создании этого цветного тембра. Он, он настолько богатый и настолько благотворно влияет на тело, что э, очень сложно достичь вообще такого эффекта, потому что это невероятно сложно. Вы себе просто даже не представляете, насколько это сложно. Это подбор материала, это настройка инструмента, это там очень сложная конструкция, распределение этих толщин, углов и так далее. Все из и звук из этого состоит. Вот. От поэтому скрипка такая дорогая и это ціна об'єктивна. Ми маємо нагоду відчути цей, є... відчути цю це вот Ну, на яку спочатку краще зіграти на ту чи на цю? Mm -hmm. Я навіть ну, не знаю. Давайте, но... давайте вчимо на, напевно, зі старішій. Давайте, щоб потім порівняти, як на вас звучить. От то скрипочка Жана Боптіста ДеКне. Я зіграю кусочок чого-небудь э, Из того времени, когда она была сделана, кусочек баха. Бах. Uh -huh. Сейчас подстрою тут свет. Uh -huh. Так, это был небольшой фрагмент это из барта. Это, какая-то такая музыка на стильке. Ну, вот так вот звучит скрипка... Э... Ну, надо сказать, что мы э, зрители слушают не столько скрипку, сколько микрофон. Микрофон, да. Через да. Который... да. Потому что скрипка, она, звук раскрывается вживую и в зале. Тогда она действительно воспринимается. Это только такая легкая иллюстрация звучания. Нам, деле, посчастливило. У нас в да. студии меньше-больше нормально принятная акустика. Да. И вот нам чути, насправд, эти обертоны, про которые вы говорите, ну, при нам и так, mm -hmm. здаётся, что играет не одна скрипка просто в этот момент. Анимация euh, ну, да, 2, скажем. Вот да, вот да, да. Вот, вот. Вот. Сейчас послушаем, я сыграю, ну, так как она более современная, я сыграю музыку современного автора. Это Мирослав Скорик, его известная мелодия. Тоже небольшой фрагмент. Право. Пане Германе, ну, власне, в одному з інтерв'ю майстер, який власне, робив, пан Юрій, робив цю скрипку, він колись сказав, сказав про те, що ну, вважає навіть Україну певним такою батьківщиною, мовно кажучи, скрипок, ну, бо там є якась. Є якась фреска в Софії де зображений дуже подібний інструмент. І я насправді хотів спитати ну, вас як першого скрипаля України, скажімо, як взагалі, от, наскільки скрипка залишається популярною і важливою в Україні? Наскільки це все ну, якось, процвітає і Ну, Скажімо, Если говорить объективно, то, конечно, сейчас в Украине это сложнее, чем в мире. Вообще скрип это, конечно, инструмент мировой. Uh -huh. В мире она, конечно, процветает очень сильно. Достаточно сказать, назвать только цены на старый инструмент, они все время растут. Uh -huh. Сейчас уже Страдивари где-то порядка 10 миллионов долларов стоит скрипка. Uh -huh. А Винвато вот забыл, дорогуша, скрипку. Uh -huh. а Винвато стыг изрубить скрипку. Он сделал порядка двух тысяч инструментов, mm -hmm. но из них таких действительно выдающихся, которые сделали ему имя, конечно, меньше. Подлинных осталось не так много, но все-таки еще есть подлинные инструменты. Страдивари mm -hmm. не, не так мало, в 2000 две тысячи инструментов. Вам доводился, короче, ратный Да, на конечно, порт, я, играл и на страни... я, я играл почти на всех таких вот выдающихся mm -hmm. мастерах. Он не справдит такие собой? Да, да, это правда. Действительно, они совершенно необыкновенные. Много инструментов я играл на почти на всех выдающихся инструментах, выдающихся мастеров, не на всех старте стадиали, но приходилось за рубежом в основном, конечно, это. И... Я хочу сказати, що не лише ви їздите за кордон з гастролями і з виступаєте там, а до вас також приїжджають. Ви ж в музичах вас, ви, ви маєте свою студію, куди приїжджають зірки? Теж ну да, зі наш, наш новий проект. Ми зараз більше сконцентрувалися, скажімо так, на студійній роботі, тому що ми зробили свою собі студію. И у нас идея заключается идея студии в том, чтобы не мы ездили записываться за рубеж, uh -huh. а наоборот из за рубежа ехали писаться на Украину, и мы сделали очень высокого уровня студию звукозаписи. Еще нам так случайно так повезло, что это под Киевом, это село музычи называется. <с> еще, музыкальный название. Да, еще и название так совпало. Действительно, студия высокого уровня, к нам уже приезжали люди с мировым именем, на студии они были, и есть, главное, интересные проекты на будущее. То есть это... сейчас не хочется называть прямо вот так вот все имена. Еще скоро мы откроем сайт, там это все будет представлено, это все будет видно. Но уже есть у нас проекты, заказы именно в том формате, в котором мы задумывались, что сюда будут ехать очень серьезные люди, то есть действительно с мировыми именами. И вот уже буквально с начала следующего года есть такие проекты. И издаваться эти диски будут за рубежом, mm -hmm. вот, но с правом издания на Украине. То есть мы будем иметь право издавать их на Украине. Эти диски также вот, какую-то какую часть. Так что, и, и более того, мы переходим в современные форматы, более современные форматы, более такие продвинутые. Это уже не будет обыкновенный компакт-диск, мы будем стараться выпускать это на супер аудио CD. это как бы новый уровень э, дисков. Лишається у нас буквально хвилинка до завершення ефіру. Я не знаю, яку би музику, напевно, ви не грали, як камерний скрипаль? Ну як ви ставитеся взагалі до ідеї там, популяризації? Вона з сімей, наприклад. Я знаю, що в одному з інтерв'ю так досить критично, але, наприклад, на американському шоу таланті, такі як ну там Америка має талант, майже там дійшла до фіналу скрипалька молода, яка там хі хіп-хіп-хіп-хоп пісні у обробках робила це. Тобто, як ви до того взагалі ставили? Вы понимаете, мне... Чи что, что вы, вы играете что-то такое? Я, да? я, я просто об этом, честно говоря, вообще не думаю. Мне, мне просто нет времени как-то заниматься всем подряд. Я не, не, очень анализирую эти вопросы, честно говоря. Мне все равно, что, -то, что они там делают, по большому счету. Мне, лично мне это просто не нужно и не интересно. А если кому-то интересно, ну ради бога, ну пусть слушает. Дякуємо вам дуже. На жаль, що мусимо закінчувати. Хочу сказати, що це насправді та музика, яка дуже заспокоює, і ну якось так ранок, день я думаю, тепер буде значно приємнішим. Дякуємо вам Спасибо. дуже. Герман Софонов Спасибо був вам. у нас в гостях. Ми дякуємо нашим глядачам, що були з нами завтра. о 7.00 ми до вас повернемо. Не забувайте, що правда об'єднує.